вы у нас были а здесь цунами вы первый раз да, да. вы тут пользовались программами нашими там когда в комплекс ходит и массаж и согревающая ванная в японской бане еще пока не было да. ну, но потом расскажем если вы на будущее а, пишите вот что сейчас вас беспокоит и в принципе раз вы, вы что у нас были и может быть вы что-то скажете то может быть там Боятся чего-то, не боятся. Что-нибудь от себя скажите и в ходе я хотел жалобу вашу сейчас услышать. Или вы профилактически приходите. Я в основном хожу так, профилактично, раз на Они Конечно, когда у вас морозилка, целомно. Перший раз было трошки страшно, бо виглядає все це страшно, але по суті взагалі це не боляче, Якщо просто довіритись процесу, розслабитись, то... Так, розслабитись це Да, потому Тому що коли напрягаєшся, воно по м'язам боляче, і це я. А так, взагалі, після таке облегшення, а саме тримається. Ви дерегулювали кровати? Подушка <постіхаля> це а, і та... і сразу, а за цей час, коли ви спите на ортопедичні ну, ортопедично офіційно в світі вважається Хімічні після дослідження, Ізраїлі, це, да, ви знали, після дослідження в Ізраїлі хімічні подушки доведено, що вони не можуть повторити властивості пухапіра. І вони ним не, не вважаються, ну вони є, але вони не вважаються ортопеді. Так от ви поспали якийсь період на пухоперіод помощі. За цей період у вас були якісь э, скарги на шию, чи болі, головні болі, щось таке, тиск може? У мене до цього було робота. Ну, до, до, да, Зай. І типу, потім шия в одну сторону, дуже боляче повернулася, значить защищається. Щі... Зараз все Добре. На сьогодні ви прийшли. Є якісь скарги? Чи це так, ви просто Не, пустим. просто профаторий? Мягенько проверяем поштучно каждую отдел, каждую позвонок. Это не которые не посещают вас перед этим. Это пищевод, желудок, нервы, которыми голова управляет, пищевод, желудок, на их стыке как раз находится. Это зона перехода пищевого в желудок, где если она не срабатывает, жомчик не сжимается, он пропускает. все воздух, то отрыжка, если то это кислота. Но это механизм на вот тот же. Слава богу, мы подправили. В области почек и, и диафрагмы прекрасно. Кишечник еще не уверен. А, так, вот, так. вот так. Нет дискомфорта никаких. при вот таком движении вниз живота не отдает. Mm. Mm. Хорошо. Прекрасно. И Просто вы сейчас расслабляетесь, я каждый позвонок просто покачаю переднее Просто я глубоко качу, животик не напрягайте, и... вот так прекрасно. Там буквально капюшечка небольшая. Отпускаем живот и вращательное движение тазовое делаем. Сейчас у меня живота... это немножко ну, на автомате организм попытался да. просто мягкое вращение таза резкое но мягкое вот и все зашло но такого чтобы прямо ударили ногой не было при этом движение над лобком шел Туда где-то вдевали. в и просто мягенько покачаем. Проверяем, как сами блоки машины. Просто качаются мягко, и ничего не ходит. Прекрасно. Переворачивайте. А, собственно, секундочку. Я в Я сразу проверю колено суставов и коленостоп. Вот эти две кости, четыре сами блока. Мы проверим. Отлично. Отлично. О, немножечко небольшая нашлась еще маленькая диспозиция. Переворачивайтесь в зону. ее часть. Вот тебе, пожалуйста, почти можно дать, ну, я еще ту сторону не проверил, но за эту сторону шеи мы уже предполагаем, что подушка пуха перееваю Почему? Mm -hmm. Ни одного, ни одной диспозиции мышцы в тонусе, движение мягкие, полноценные, ни одного глюка в шейном отделе позвоночника не нашли. Это может быть только исключительно при пухоперевой или ватной подушке. Mm -hmm. возникает такой звук хррр, совершенно Здесь такой одиночный щелчочек ни о каком хррр речь вообще не идет. Вот он. не бойтесь, просто и здесь капелька. Вот подровняли немножко отверстие, улучшилось его положение, значит, подушка. Ну свободнее будет. ну, у вас нет уже каких-то изменений, которые могли приводить к тому, что считали, что работала хорошо, что рассматривалась неправильно. Ну что, как пришла мануальная терапия? Да, подождите, еще не прошла, еще такое движение сделаем. Никуда ни одного ни один стерил. Еще можно для того, чтобы наши зрители увидели, они смотрят все заграничные блокбастеры в <свы> Фейсбуке, а, говорят, а что говорят? не делаем. Это зашли специально для любителей делаем. Ну что, как прошло? Замечательно. Ну, супер.